В 2020 году Центр занятости города Владимира стал пилотным центром по внедрению новых технологий взаимодействия с соискателями и работодателями. И сейчас при департаменте создана рабочая группа, которая и разрабатывает технологические схемы, процедуры, технологии работы специалистов службы занятости с тем, чтобы качественно оказать помощь предприятиям, которые находятся в режиме неполной занятости и которым необходимо дозагрузить работников, в том числе через временную занятость. Одно из предприятий, опыт которого учтут при разработке технологических схем – Костеревский завод «Литмашдеталь». Он участвует в программе временной занятости. Завод выпускает два вида продукции – металлические и пластмассовые изделия. Из-за коронавируса заказов на пластмассу стало значительно меньше, и сейчас цех литья пластмасс простаивает, а его сотрудников временно трудоустроили на другие виды работ. Это помогло сохранить кадровый состав предприятия. Это самый главный вопрос, чтобы люди не ушли, потому что здесь у нас, в Костерево, кадровый вопрос очень острый. Находимся мы в такой зоне между Владимиром и Москвой, и люди больше едут в Москву на работу. Ну, чтобы сохранить кадры специалистов до тех времен, когда пойдут заказы, вот это помогает. Татьяна Сорокина сейчас работает маркировщиком продукции. До недавнего времени была контролером ОТК в цехе литья из пластмасс. На новую работу перешла в августе. Особого обучения не потребовалось. Татьяна признается, она рада возможности продолжать работу на своем предприятии, пусть и не по специальности. Ну да, практически, потому что очень много заказов. Готовим для будущих заказов. Большие заказы, и поэтому приходится заниматься целый день. Все равно участвовать, да, в рабочем процессе, вот, выполнять немножко другую работу. Еще часть работников этого цеха занимается благоустройством предприятия. Например, делают косметический ремонт в раздевалках и душевых. Елена Добнер порядка 8 лет работает литейщиком пластмасс. Сейчас она временно трудоустроена маляром. Говорит, такое решение руководства предприятия ее радует. Сначала мы 3 дня в неделю работали, теперь уже 5 дней работаем, хотя бы какую-то пользу цеху приносим и себе срабатываем. Это очень удобно, что нам не надо искать новую работу, тем более обстановка в стране все-таки тяжелая в данный момент, найти работу непросто. Поэтому мы благодарны своему руководству, что предоставили здесь, в этом цеху. На временных работах сотрудники цеха по литью пластмасс пробудут до ноября. К слову, всего во Владимирской области в рамках доп. Мероприятий по снижению напряженности на рынке труда на временные работы трудоустроено около 500 человек. Привлечение сотрудников на временные работы будет продолжаться. Оказание комплекса услуг в рамках бизнес-ситуации на Костеревском заводе «Литмашдеталь» будет способствовать сохранению занятости сотрудников. Анна Столярова, Алексей Кандалов, телеканал «Вариант».